Вопрос от подписчика. Здравствуйте, помогите избавиться от храпа, пожалуйста. Может, вы практики какие-то посоветуете или видео снимете? Снимаем видео. Первое, что нужно сделать, когда вы страдаете храпом и страдают ваши близкие, вам нужно укрепить круговую мышцу рта. Проверьте себя, насколько она крепкая. Сделайте так. Вдох и выдох через сомкнутые губы. Воздух должен качественно удерживаться. Если вы не можете удержать воздух правильным образом, то есть чтобы он буквально струйкой выходил из вашей полости рта, значит круговая мышца рта у вас слабая. Второе, что необходимо сделать, это массаж точки Интан. Берете косточку и массируете вот таким образом. Точку Интан. Третье, что необходимо сделать, это рычание. Рычите. Вдох и выдох. И вы и ваши близкие будут страдать храпом существенно меньше. А вообще, чтобы решить такой вопрос, нужно обращаться к специалисту.